Вот именно за этими чудесными видами на эту могучую птицу приезжают люди в Тавартет. Ребята, кому повезет, тот увидит с высоты эту птицу. Кому повезет, тот увидит под собой. Все зависит от того, где пролетает орел. Но довольно часто здесь люди видят орлов с близкого расстояния. Нам не очень повезло, они этот раз летали высоко, а мы не дошли до того места, вот там вот ребята, они летали снизу, и там вот люди смотрели на них свысока. Поэтому у нас в Каталонии очень красиво, приезжайте, убедитесь.